Осторожно. Нельзя вот это у нас так. Пропускной режим. Документы в порядке, будешь ездить. Если не в порядке, ну я честно вам скажу. Через мой блокпост плохи, плохие люди, так называют. Что мы сейчас слышим? Что? меньше. Ну, не по нам, слава богу. Диверсионные группы подходят изредка, издалека, но это, ну, они уже не подходят так, чтобы можно было в стрелковый бой с ними вступить. Это такое, просто попугать издалека. Ну, благо с тяжелой артиллерией пока не стреляет по нам тяжелая артиллерия. А вот прострелы, прострелы с той стороны слышно и видно, иногда подствольники закидывают, но это не критично. Тяжелая артиллерия пока не выдвигалась. Хотя было сообщение, что там играды в нашу сторону разворачивали и подобное. Ну, пока бухнуло. Угу. Борловка близко. Что, что-нибудь знаете, что там делают боевики, пока они не затишли? Знаю, что у меня тут следующий был пост их, там он воюет со всеми, с Волом, с нами, и с Зайцева, они там перестреливались, там, стрелка дня, и Зайцева было. Mm -hmm. Так и что, Терекон воюет с одними, у нас уже такие вот пословицы, что Республика Шахты-67 воюет с Республикой Терекона-45, воюет с Республикой ДНР, и там у них в каждой школе уже своя республика. Так что все вся какая-то, скоро в каждой квартире будет своя республика и свои два боевика. Сейчас покажем, где прилетали мины. Ну, короче, сюда минометом прислал, но это не самое страшное. Самое страшное случилось именно на поселке. Туда и грады летали, туда и 120-й прилетел в большом количестве. И не раз.

Часто пытаются вести контрабанду, поэтому у нас, поэтому и держу здесь пост пограничника с базой данных, поэтому в этом отношении здесь на посту служба налажена. И сжиженный газ бывает, и уголь, не помню, в принципе, уголь тоже был, какие-то продукты питания пытались провести, причем не первой необходимости. Подчиненным действительно трудно, по-настоящему трудно, но они же мужчины, поэтому у них настроение нормальное, всегда хорошее настроение.